Честно говоря, не хочу ничего комментировать. Единственное, что я хочу, это попросить извинения у болельщиков, у людей, которые действительно переживают за клуб, за футбол молодежный, что у нас за 7 туров 0 очков. Больше у меня слов нет. У меня вот вопрос, Евгений Дуско, комментатор РБФ. Скажите, пожалуйста, команда, уже не первый раз комментируете матчи, команда очень обнадеживающе начинает, но потом где-то после 10 минуты начинает теряться. С чем это связано? Почему команда не может найти какую-то возможность и реализовать свои моменты? И создавать их, что очень важно. Ну, потому что, вы понимаете, у нас немножко прибила эта ситуация, в которой мы находимся. Пропуская гол, это не раз это говорилось, что игра продолжается 90+. Для нас это очень больной удар. Почему-то. Как мы с этим не боролись, как мы... если вы не первый раз комментируете футбольный клуб «Молодечный», вы знаете, какие голы мы пропускаем. Да. Кто-то нас там, комбинация какая-то там разыграли, разорвали, условно говоря, там, вывели там что-то. Нет. Стандарт. Вот мяч ударяется в центре штрафной о землю, и нам забивают гол. Ну, я не настолько, наверное, может, опытный тренер, но я не могу это натренировать. Значит, наверное, кто-то должен другой это делать. Наверное. Сергей Зинько, интернет-портал «Крайбай». Что с Лаволом? У него, во-первых, карточка такая боязненная была. Ну и во-вторых, вылезла у него старая болячка, к сожалению. К сожалению, не знаю, насколько она серьезная, это должны делать врачи. 2 гола после стандартов. Это случайность или закономерность? Только что я ответил на этот вопрос. Все.